Здравствуйте, уважаемые зрители, подписчики канала Хисмалер, с вами Виталий. Это видео у меня такое немножко стихийное, сумбурное, я не думал, что буду его записывать. Я просто сидел, играл в фармил, и тут я встретил заклятого врага. Поэтому я решил, что надо записать, показать, как я буду с ним воевать. Это заклятый враг не самый такой простой. Голем ледяной. Дерется он достаточно больно. Так что с ним буду воевать. Пускай разогняется. Видите, как у меня хорошо. Первый раз я с этим товарищем воевал в ступенях мучений. И там я нашел забавный способ его забаговать немножко. Да, я нечестный. Просто там можно было встать так подарочкой, что получалось как бы сверху меня такая арка, и вот эти вот камушки, которые он любит нас кидать, он ими просто ничего не мог сделать, не попадал. Первый раз, кстати, когда эта штука начала переходить на вторую фазу, я немножко офигел. Потому что у него вторая фаза, как вы видите, веселая такая. Это тупят, это вообще нечто. Что-то еще. То, что я так в наглую стою его лицом танкую. Как танкую? Просто в наглую стою к нему рожей. Потому что у меня очень много сопротивления фризу. Если я буду бегать, видите, тут шанс больше попасть под его раздачу, больше шанс попасть. Вот, я попал под его раздачу. Все равно надо бегать. Раз в год он попадает по мне. Хотел так красиво, без фейлов его убить. Без фейлов. Собственно говоря, ошибку вы видели все мою. Надо было уклоняться. Я решил, что переживу так его атаку. Чисто моя ошибка техническая. Греющую мазь я не использую, потому что, смотрите, у меня сопротивление холоду 80. То есть, если я даже ее использую, у меня будет там плюс 3 единицы, у меня на 3 максимум сопротивления увеличенные. Мне это вообще толку ноль. Без каркуши было бы чуть похуже. Томцев натравливать. Можно их, конечно, по отдельности натравливать. Но интересно, только это нет. Где-то стоят, смотрят на него, типа, что. Так, второй фейл, да, живем. Ой, блин, вот, конечно, петов натравливать можно, да, я знаю, через F можно натравливать аглоедов на него. Но, как вы видите, что-то они натравливаются из рук вон плохо. Я просто получаю по щам от босса. Самое что обидное, кстати, то что возвращают не весь опыт. На элите уже штраф на опыт очень хороший. Видите, стоят, кипят. Я вечно думаю. Вот они просто, если бы они его били еще 90% времени, а так они 90% времени стоят, что возле меня. Что-то смотрят на меня. Вот так вот отправляю эти плоды. Понимаю, что неправильно это делать так вот посреди боя. Потому что это им чуть-чуть поможет, конечно. Как-то он интересно, у него эти камни падают. Он либо их все в одну точку кидать начинает, либо они у него, вот видите как сейчас, либо вообще вокруг меня просто в разброс они падают штуки. То есть вообще непонятно.
сейчас заломаем. Заломаем на ступени мучения. Там-то в ступенях РГ просто я как нашел способ его забаговать, я вообще был счастливый, как маленький ребенок. Потому что там я говорю, вот именно встаешь под какое-нибудь такое арочное сооружение, ну типа вот такое вот даже. То есть, чтобы тут было что-то, такие вот воротца встаешь и все, и босс тебя вообще достать не может. Это было прикольно. Ну, собственно говоря, вот так вот такое неожиданное немножко для меня самого видео. Не думал его записывать, так просто показать, как воюется с боссом в этом билде. Ну, воюется достаточно весело. Если петы не начинают тебе выносить остатки мозгов, арбалет у меня тут есть уже. Так вот еще немножко поболтаю, потом дочищу. То, что многие заклятые враги несопоставимо вот сложнее, на мой взгляд, многие враги. И, например, вот я сегодня уже столкнулся с заклятым врагом хтонцев, обсидановым големом. Так он мне вообще показался таким сильно легким. Он просто вообще почти ничего мне сделать не мог. А вот этот голем меня каждый раз заставляет попариться. Да, я начал чуть лучше контролировать своих питомцев. Видите, просто в агрессив ставишь, подтупливают иногда, помогать надо. Но это у меня уже есть такой арбалет, что он такой достаточно интересный, но носить его я вообще не знаю, смысла есть, нету. Не особо находить смысл вижу. Рейтузы тоже есть уже, мне не нужно. А вот это вот новенькая алмазная призма. Вот. Поздравьте меня, ребята, я нашел новый компонент. Ура! Прикольно. Прикольно, ребята, прикольно. Нифига себе, посмотрите, сколько они требуют. Да вот. Помните, на форумах, вот кто читает и кто вообще следит за игрой, были вопросы по поводу того, что вот, я думаю, все уже посмотрели, хорошо, я убираю. По поводу того, что вот с этих вот компонентов законченных убрали бонусы завершения. То есть там у каждого компонента был свой особо прикольный бонус интересный. И их убрали просто-напросто. То есть, видите, вот так. Но теперь зато можно в стеки складывать. И был вопрос такой простой задан, логичный, на мой взгляд, что а будут ли какие-то более интересные компоненты, чтобы компенсировать нам вот эту потерю. Разработчики их сделали. Причем, смотрите, эта штука нам, во-первых, добавляет дофигища защиты, ну и во-вторых, она нам, фига себе, прикольно. Ну, это для магов, конечно, больше, что минус падение хп на 40. Ну, блин, классный рецепт, кстати. Тоже заметил еще один момент, тоже так немножечко повтуюсь, то что многие предметы, причем тировые, сетовые, они только за рецепт. То есть только рецепт выбить можно. Видите, на клинка, допустим, мне упал рецепт. Ой, прикольная вещь на самом деле. То есть мне вот очень нравится то, что крафт в этой игре превращается не в такую вот фигню, которая, мягко говоря, есть. А что она есть, что ее нету, как бы. Ты просто не замечаешь этого. То есть, ну, есть крафт, ну, ладно, что-то там крафтится, нету крафта, тоже ладно. Смотрите, сколько я опыта потерял по своей чайник с свистком. То есть я потерял где-то половину опыта. Откуда у меня столько экспы? Сижу, фармлю. Почему на элите столько смог поднять 77 левел аж? Да потому что я сижу, сейчас хочу добить с черным регионом репутацию, потому что мне у них нужна зачарка ихняя на сопротивление хаосу и эфиру. Видите, у меня от хаоса эфира, от здоровья у меня вообще низкие-низкие показатели. А без высокого показателя защиты от хаоса идти на последнего босса это просто суицид. Бьет преимущество хаоса. Ну, собственно, такой вот мини-блог получился у меня. Такое видео свеженькое. Я просто, конечно, сфейлился, прошу прощения.
сама суть. Вот так вот можно легко разобрать заклятого врага, потому что многие вот кто играет, кто пробовал уже сражаться с последним боссом в пассивном питоводе, каким вот я сейчас играю билдом, тут как бы проблем очень много. Петы тупят, петы то, петы все, петы пятое, десятое, петы не набафанные, петы дохнут. То есть могу дать один фактический совет. Фармите сеты. Если не получается зафармить босса, то значит вы просто по герчеку не проходите этого босса и все. Не надо валить все на билд. Билд нормальный. Просто. Я, допустим, а что фармить? Значит, забью эту пачечку. Фармить на самом деле, вот я тоже думал, что нету билд нормального сета на пассивного питовода, то есть что Джейд сделали только на этих, нет этого, только на таких питоводов по классам, то есть там есть у меня на оккультиста питовода сет и на шамана есть. Оказывается, я был неправ, есть очень даже хороший сет эпической брони, правда на 68 только, но, как вы видите, он сразу на, на пассивного, то есть можно чисто на пассивного, все-таки позаботились об этом разработчики, вот такую вот тему сделали. Очень, мне очень нравится, честно, этот сет, я очень надеюсь его выбить. То есть шапка с удовольствием поменяю, конечно, это хорошая, но извините, если здесь будет шапка, которая мне будет давать кучу хп и защиты, я буду счастлив. Ну, наплечники тоже как бы роверские, конечно, хорошие, но может быть те даже получше. Плюс, я говорю, сет всего 4 вещи, то есть у нас остается еще куча возможностей для комбинаций и всего тому подобного. Так что вот так вот. Как так. Огромное спасибо за внимание. Это такой был мини-блог. Постараюсь записать еще пару интересных видео. До свидания. До новых встреч.